Добрый день, уважаемый Юрий. Юрьевич. Добрый день, Юрий Юрьевич. Военный комиссариат проводит мобилизацию в городе Мариуполе. У нас проходит шестая волна мобилизации. Военный комиссариат получил наряд за призов военнообязанных. В учебное подразделение, которое находится по всей Украине. Если есть люди, которые готовы защитить отчизну и призваться по мобилизации, подходим ко мне, записываемся, проходим медкомиссию. Есть такие? План какой нам по шестой волне мобилизации? 163 человек. У нас 163 вакансии сейчас, уважаемые коллеги. Поэтому обращение военкома ко всем, и к депутатам, и к общественности, и к волонтерам. Вот, значит, в холле сейчас будут раздаваться путевки всем желающим. Спасибо. Выходи, Сергей Александрович.